Добрый день, Виктор Вячеславович. Вот я хотел бы, чтобы вы пояснили проблему ценообразования и обоснованность повышения тарифов на электроэнергию в Алматинском регионе, которое произошло в конце прошлого года. Добрый день, Алексей. Конечно, тариф на энергетическую тепловую энергию в Казахстане является притчей во языцах, и во все времена, особенно сейчас, настолько обострилась ситуация с повышением тарифов, что народ уже начинает роптать, как так. Тарифы растут, качество энергоснабжения не улучшается, а перспективы впереди только увеличение тарифов, других перспектив народ не видит. В принципе, если говорить языком государственного чиновника, то можно обманывать народ и говорить, что все тарифы у нас под контролем, мы определенно знаем составляющие тарифа, львиная доля там, конечно же, это топливо, ремонтные работы, амортизационные отчисления, заработная плата и ряд других составляющих, но основной костяк этих затрат как раз попадает вот в эти статьи затрат, которые являются основополагающими. Когда все было в государственной собственности, было очень просто, ясно и понятно. Госплан выделял определенное капитальное вложение, сумму определенную на капитальное вложение. Министерство энергетики доказывало в правительстве необходимость строительства тех или иных объектов. И учитывая то, что энергетика является основополагающей отраслью в развитии экономики любого государства, был принят закон об опережающих темпах развития энергетики по отношению к другим отраслям. И в свое время в Казахстане это дало большущий, так сказать, плюс, толчок на развитие электрической энергетики в Казахстане, строительство новых мощных электрических станций, и все было как нельзя понятно. Когда Казахстан стал независимым, и в принципе в самом начале независимости Казахстана я был назначен министром энергетики и угольной промышленности Казахстана, мы столкнулись тогда с рядом проблем, которые возникли у нас. Государство не могло выделить финансовые ресурсы для поддержки энергетики, тарифы были низкие, и электрические станции вырабатывали электрической энергии меньше, чем потребляло государство, поскольку были огромные долги у сельского хозяйства, промышленности, и население задолжало большое количество денег в то время за потребленную электрическую энергию. Нужно было найти выход из положения, и мы ее нашли, разработав программу реформирования системы энергетики. Но в процессе приватизации энергетической отрасли, объектов энергетической отрасли, произошел соответствующий перекос. Электрические станции по плану приватизации госского имущества Казахстана были проданы Госкомприватом Казахстана в частные руки. Ну а частные руки, мы знаем, что практически вся энергетика Казахстана попала в одни частные руки. Это клан президента Назарбаева. И сегодня вся энергетика, не только электротеплоэнергетика, но вся энергетика, начиная от добычи углеводородов, это нефть, газ, от добычи угля, два мощнейших объединения Экибастуз уголь, Караганда уголь и 4 угольных разреза, на которых добывается дешевый каменный уголь, энергетический уголь для электрических станций. Все находится сегодня в руках клана Назарбаева. Зачем клану Назарбаевых добыча каменного угля? Ну, то есть это же все-таки не нефть. Каменный уголь сегодня, чем он хорош? Добыча каменного угля в Экибастузе. Это гарантированная поставка энергетического угля на электрические станции. А себестоимость этого угля очень низкая. И я вспоминаю то время, когда я был министром, себестоимость составляла $3,5–4 за 1 тонну. Продавали электрическим станциям за $7–7,5 за тонну. А сегодня уже энергетический уголь с Экибастуза приближается, насколько я знаю, $16–20 за тонну. То есть очень прибыльный, так сказать, бизнес, который дает большие дивиденды по отношению к прибыли, которые получает именно собственник этих
угольных объединений. А каким образом контролирует клан Назарбаевых этот бизнес? Достаточно сказать, что Экибастуз уголь в свое время был реорганизован по конкретному поручению главы государства. Реорганизацией Экибастуз угля занимался бывший премьер-министр, и несмотря на все возражения специалистов этой отрасли и меня лично, Экибастуз уголь, это мощное объединение, было разрезано по-живому. Восточный разрез, добывающий 18-20 миллионов тонн угля, и разрез, который был полностью модернизирован и поставлено современнейшее оборудование для добычи угля, был отдан евразийской компании. Евразийская компания, мы прекрасно все знаем, чья она и кто там главный акционер этой компании. Это все в Казахстане знают. 4 угольных разреза: Шубаркульский, Майкубенский, Каражаринский. Это угольные разрезы, которые тоже были приватизированы по программе Госкомимущества, и там прямой интерес главы государства к добыче этого угля на этих разрезах. Поэтому угольная промышленность, а если брать еще Караганда уголь, шахты, которые сегодня добывают коксующиеся угли, они идут на Карметкомбинат. Ну а Карметкомбинат все в Казахстане называют предприятием папы. МИТЛ хоть номинально и владеет Карметкомбинатом, все знают, что там находится бизнес и главы государства Республики Казахстан. Об этом пишут и газеты, и говорит телевидение. И никто уже об этом, по-моему, не скрывает, что... Это чье телевидение говорит об этом? Ну, можно привести много примеров, где конкретно расписывается механизм, кто, как, какова доля, кто занимался этим вопросом, кто МИТЛа пригласил, и как МИТЛ получил контроль над этим предприятием. Я просто могу массу примеров привести именно европейских периодических изданий, где говорится, что Карметкомбинат, МИТЛ является предметом, так сказать, пристального внимания главы Казахстана Назарбаева. Поэтому угольная промышленность тоже, в принципе, вот я сказал про разрез восточный, а разрез Богатырь, который добывал до 60 миллионов тонн угля в год, приватизацией занималось Госкомимущество, Госкомприват, и тоже волюнтаристским решением было отдано господину Блаватнику, и дальнейшая вся схема была, ну, до безобразия, можно сказать, проста. За самый минимум купили, по максимуму реализовали, получили прибыль, и, естественно, в прибыли остались только те люди, которые организовывали все эти процессы приватизации и дальнейшей эксплуатации. И электроэнергетика, которая сегодня работает в Казахстане, она практически вся находится в руках клана Назарбаева. И проследить факт добычи, отправка на электрические станции, выработка электроэнергии, продажа электро- и тепловой энергии предприятиям, бизнесу, населению, все находится в одних руках. Если посмотреть, что до определенного момента времени политика государства была такая, что ни в коем случае тарифы не повышать, подчеркиваю. Это выгодно было промышленным предприятиям, которые находились уже в руках у клана Назарбаева. Достаточно сказать, Усть-Каменогорский свинцово-цинковый комбинат, ну, Казцинк так называемый, Усть-Каменогорский титано-магниевый комбинат, Ермаковский ферросплавный завод. Ну, массу примеров еще можно привести. Это я говорю о только крупных предприятиях. Казахмыс предприятие, бывший Джесказган Цветмет вошел туда, Балхаш медь. Все это находилось уже в руках у клана Назарбаева. Тарифы нельзя было повышать, потому что прибыль шла с этих предприятий, и очень быстро получали там прибыль и обогащались люди, которые занимались этим вопросом. А сейчас, когда и энергетические предприятия перешли под лона клана, то пришел тот момент времени, когда необходимо вкладывать дополнительные финансовые ресурсы в развитие энергетики. В противном случае энергетика выступит уже тормозом в развитии экономики Казахстана.
принцип опережающих темпов развития электроэнергетики в государстве над этими отраслями промышленности Казахстана он нарушен, и никакого развития практически энергетика не получила. Кроме того, что на месторождениях отдельных были установлены дополнительные газотурбинные установки малой мощности, необходимые для обеспечения электрической энергией тех месторождений, которые разрабатываются. Какая-то часть продавалась населению. И вот когда встал вопрос о том, что необходимо вкладывать в энергетику большие финансовые ресурсы для ее развития и для реновации энергетики, основные фонды, которые практически отрабатывают уже свой ресурс, поскольку они были все смонтированы еще в советское время, то встал вопрос, где брать эти деньги. Первое. Необходимо вложить собственные средства. Собственник для развития своей собственной электрической станции должен вкладывать финансовый ресурс. Но эти финансовые ресурсы становятся соизмеримы с огромными финансовыми необходимыми средствами для развития энергетики. К примеру, Экибастузская ГРЭС-1, принадлежащая сегодня Казахмысу, для того, чтобы ввести в строй действующих 3 энергоблока, которые брошены, просто не эксплуатируются из-за того, что они вышли из строя, и там необходимо практически ставить новые котельные агрегаты производительностью 2500 тонн пара в час и турбины мощностью 500 мегаватт каждая, то необходимо $1–1,5 миллиарда долларов для запуска этих блоков в работу. И когда было принято решение главы государства о передаче Экибастузской ГРЭС-1 компании АЭС, я лично настоял на том, чтобы в инвестиционную составляющую записали восстановление 2 энергоблоков, каждый по 500 мегаватт, номер 2 и номер 8, для ввода мощности в эксплуатацию. Это стоило около $1 миллиарда. Но, к сожалению, когда АЭС уходила с Экибастузской ГРЭС-1, добавился еще один неработающий блок, номер 1. То есть на сегодня там проставят 1,5 миллиона киловатт мощности, которые могли дать, как минимум 8–9 миллиардов киловатт-часов энергии в год. Скажите, если сейчас схема это, вот как вы описали, работает, то получается, что власти Казахстана, там, скажем, будучи частными лицами, я имею в виду президента страны, контролируют электроэнергетику. С другой стороны, его представители в качестве, возглавляя правительство и региональные власти, определяют и назначают тарифы. Вот. То как эта система может вообще функционировать? Как она работает? Я и хотел закончить мысль, что собственник, конечно, такие деньги вкладывать не будет. Даже клан Назарбаева свои заработанные кровно, в кавычках, деньги не будет вкладывать в развитие этой отрасли. Поскольку неопределенность завтра, что будет в государстве. Это понятно и ясно. Второе, привлечь инвестиции. Инвестиции, кредиты банков. Прямые инвестиции вряд ли кто принесет, потому что это уже все в частных руках, и собственник вряд ли поделится с будущим инвестором какой-то долей этих предприятий, хотя такой вариант тоже возможен. Кредит банка, учитывая то, что рейтинг сегодня в принципе не инвестиционный в Казахстане, вряд ли банки дадут финансовые ресурсы для этого. Вот здесь уже начинается просто обман народа, и политические круги Казахстана, правительство Казахстана начинает говорить о том, что если мы не поднимем тарифы, то завтра наступит крах и вся энергетика остановится. Исходя из этого и спускается команда. В частности, в 2009 году было принято постановление о предельных тарифах, который предусматривает до 2016 года установить предельные тарифы, и деньги, которые идут от получения потребителей электрической и тепловой энергии между, так сказать, фактическим затратами и тарифом, утвержденным предельным,
должны аккумулироваться на каком-то счете и в дальнейшем использоваться на модернизацию энергетической отрасли, объектов энергетической отрасли. То есть налицо конкретное поручение главы государства увеличить тарифы и деньги, взятые с населения, отправить на развитие энергетики. Население и промышленности Казахстана отправить на развитие энергетики. Ну, такой вариант, в принципе, возможен, если вся энергетика находится в государственной собственности. Государство принимает такое решение. И мы все платим за будущее поколение, так сказать. Такое в мировой практике существовало и существует. Но я не уверен, что эти деньги попадут как раз на тот счет и уйдут на развитие энергетики. Поэтому дается команда следующая: увеличить тарифы и создать условия, чтобы деньги поступали энергетическим предприятиям сегодня и работали на развитие этих предприятий. Ну, в частности, коль мы говорим о городе Алма-Аты, тариф очень высокий, 16 тенге за киловатт-час электрической энергии для населения, а для промышленных предприятий даже есть 22-23 тенге за 1 киловатт-час электрической энергии. Таких тарифов в Алма-Ате никогда не было. Когда я был мэром города Алма-Аты и энергетический комплекс был по поручению главы государства отдан компании «Трактибель», Трактибель точно так же поступало, как сегодня поступает руководство энергетической отрасли Алматинского региона, да и в Казахстане так оно идет по одной и той же цепочке. Представляло каждый квартал свои предложения на повышение тарифов. Но хочется отметить, что руководство региона практически не может влиять на этот процесс, поскольку департаменты, которые находятся на местах, они подчинены агентству по регулированию естественных монополий. И единственное, только политическое волевое решение позволяло не повышать тарифы в тот момент, а заставлять бельгийцев принести современный менеджмент в энергетику, тот, который имеется в европейской части в Европе. А сейчас, когда бельгийская компания ушла, энергетикой командуют люди клана Назарбаева, одного слова бывает достаточно для того, чтобы тарифы были изменены. И вот я, Алексей, хочу сказать, что сегодня вся эта политика утверждения, установления тарифов на электрическую и тепловую энергию в Казахстане, это есть прямое ограбление народа. Никто о народе не беспокоится, все беспокоятся только о тех прибылях, которые сегодня получает клан, который руководит всем этим процессом, начиная от добычи и продажи электрической и тепловой энергии. И самый главный вопрос стоит от прибыли, которую получают эти люди. И если посмотреть по графику повышения тарифов, то четко просматривается команды, когда поступали сверху, тарифы не повышать. Это выгодно было для промышленности. В дальнейшем дали команду на повышение тарифов, потому что необходимо было проводить модернизацию, а денег нет. Свои деньги никто вкладывать из тех управляющих компаний, которые сегодня руководят, или собственники, которые имеют собственность промышленных предприятий, вряд ли будут. И будет в дальнейшем просто автоматически повышаться тариф, и за счет населения, за счет жителей Казахстана будет проводиться модернизация энергетических объектов, а возврат, да даже не возврат в этой ситуации, как вот сейчас делается в Казахстане, идет конкретное кредитование населения, промышленных предприятий, малого и среднего бизнеса, энергетической отрасли. То есть даже не возврат затрат, которые понесет собственник или управляющая компания энергетических объектов после того, как они вложили деньги и улучшили положение дел в энергетике, а кредитование потребителями отрасли энергетики, и эти деньги позволяют, по мнению умных руководителей в государстве, улучшить состояние дел в экономике энергетики и без дополнительных вливания собственных финансовых ресурсов.
Вот в чем суть этого вопроса. Спасибо вам большое.